Ми вітання усім глядачам в ефірі. Програма Позиція. Говоримо про роботу Верховної Ради, зокрема, її оцінку з боку з боку парламентської опозиції. Сьогодні в нашій студії народний депутат України, екс-міністр соціальної політики Наталія Королевська. Наталія Юрівна, вітаю вас. Здравствуйте. Опозиційний блок, незважаючи на те, що не є членом коаліції, продовжує демонструвати активну роботу в парламенті. Зокрема, ви підтримали низку рішень, які стосуються зокрема території Донбасу. От хотілося почути вашу думку щодо них, одне з рішень стосується особливого порядку ведення місцевого самоврядування. Чи підтримували ви це рішення і як його оцінюєте? Сьогодні головна задача, яка стоїть і головний визов для всієї нашої країни – це установлення миру. стабильности в стране. И самое главное, чтобы перестали гибнуть люди. Знаете, вот за время конфликта погибло более 65 детей. Это то, что подтверждено документальными фактами. А сколько еще десятков смертей унесла, детских смертей унесла эта война, Слушайте, пока никому не известно, И страшная трагедия, которая прошла в Константиновке. Потому что, ну как, горе матери, потерявшей ребенка, не поймет ни один мужчина с автоматом в руках. И наша задача, наша миссия сделать все, чтобы остановить эту войну и остановить это кровопролитие. И знаете, как свет в конце туннеля. В данном случае сегодня есть Минские соглашения. И нужно сделать все, чтобы их имплементировать, и чтобы дорожная карта разрешения конфликта по Минским соглашениям была реализована Ваша в нашей думка, у нас нет альтернатив самому Минскому плану? На сегодняшний день нет. А наша обязанность использовать каждую возможность, которая есть, чтобы решить эту проблему. И, конечно, вчера было, знаете, ну неприятно смотреть, когда целый день в парламенте был потерян, когда э, депутаты думали. Какое бы еще политическое заявление сделать, чтобы самим выглядеть как бы покрасивее, чтобы потом рассказать, кого они опять как обозвали, порвать на себе рубашки на трибуне, рассказать, как они любят людей и родину свою, а в результате любыми способами э, как-то вот про э, петлять, но не допустить того, чтобы действительно минские соглашения были Важаете, реализованы. что суперэчак, на вколотцых петаль не мало быть? Это должен быть был документ, согласованный всеми депутатами парламента и не только коалицией. Потому что я уверена, что нет сегодня людей, патриотов нашей страны, которые бы хотели, чтобы продолжалась война. Что все мы знаем, нужно установить мир и прекратить сегодня кровопролитие в Украине. И поэтому, конечно, мы были максимально заинтересованы в этом. И оппозиционный блок подготовил пакет законопроектов, именно соответствующий тем Минским соглашениям, которые были подписаны. И мы предложили, давайте их рассмотрим, давайте объединим усилия, давайте примем все необходимые решения. К сожалению, нас даже не обратили на это внимание, рассматривались подготовленные коалиции, администрации, законопроекты. И те законопроекты, которые мы понимали, что они соответствуют духу Минских соглашений, мы их поддерживали. А те законопроекты, которые носили исключительно рамочный характер и не решали проблемы, не давали продвижения в мирном урегулировании конфликта, мы их не поддержали. І... И... думаю, що ви не надто оптимістично висловилися высл... з приводу можливості проведення місцевих виборів на Донбасі. Чи, Ба... чи не вбачаєте ви такої можливості, що це реально все ж таки зробити? Мы считаем, что нужно организовывать. но, во-первых, определить статус, определить полномочия. Есть Минское соглашение, где вот все попунктно прописано и подписано сегодня, было, ну, было тогда подписано и согласовано лидерами как европейскими, так и украинскими. И поэтому, конечно, нужно его имплементировать. То, что касается проведения выборов, тут не было закона о выборах, там было просто условия, когда они могут произойти. Мы же все понимаем, что они могут произойти после того, как будет остановлена война, после того, как будет введен понятный режим управления, когда будет налажено взаимодействие. Поэтому это, безусловно, должны быть... Ті документи, які дозволять реалізувати цю програму, то ми не голосували. То являлось, я би так сказала основою реалізації мінських соглашень. Не секрет, що на Донбасі є переважна чисельність мешканців, які підтримують зокрема вашу політичну силу. От наскільки опозиційний блок сьогодні робить ставку саме на місцеві вибори, і чи зацікавлені ви в тому, щоб вони все ж таки відбулися разом з місцевими по всій Україні? Чи взагалі є це реальним в цьому році зробити? Понятно, что чем быстрее, тем лучше. И э, мы надеемся, что осенью будут выборы местных советов, что позволят э, ну, и по всей стране провести э, перезагрузку, потому что прошло много событий после прошлых выборов и разные сегодня поддержки у всех политических сил. Но в любом случае, я считаю, знаете, как выборы это вторичное. То есть первичная сегодня наша задача это, чтобы перестали гибнуть люди. Это задача номер один. Задача номер два. Что сегодня происходит? Ну, вот 1 апреля, он у нас так традиционно, да это был всегда день юмора в Украине. И прекрасные проходили праздники в Одессе. И всегда, как бы ни было тяжело, но мы все шутили, улыбались и пытались дать какое-то хорошее настроение в этот день. Но вот то, что будет 1 апреля этого года, то это настоящий день гнева. Потому что с 1 апреля в Украине... Будут повышены все тарифы, повышены не на какой-то там процент, а повышены в разы. С 1 апреля нашим пенсионерам будут работающим пенсионерам ограничены выплаты пенсий, а тем пенсионерам, которые работают на государственной службе, вообще заберут пенсию. С 1 апреля ожидается очередное повышение цен, потому что вырастут тарифы, соответственно, опять пойдут повышаться цены. И вот, знаете вся вот эта вот ненависть, которая сегодня э, есть, она почему-то именно этими античеловеческими законами вписана 1 апреля. Поэтому сегодня самая главная задача вот мир и дать людям возможность пережить это тяжелейшее время. Что мы предлагаем? То есть первое. Знаете, вообще как будто уникальная ситуация складывается, когда э, вот «Каша из топора», мы все помним эту сказку детскую, и всегда ее читали, как бы, ну и тоже улыбались. то Сегодня мы понимаем, что «Каша из топора» уже это не сказка, это рецепт сегодня для многих украинских семей. И вот нужно прекратить доводить людей до того, что сегодня миллионы семей в Украине выбирают между тем, что заплатить за свет, чтобы не отключить и заплатить за газ, либо хоть как-то накормить свою семью и не Министр социальной политики обещает какую-то революционную систему субсидий. Чи не э, выправдая его на чи э, выправдая его на громадян. Знаете, революционных реформ за этот год уже наслушались столько, что Украина за 20 лет не слышала и не видела такого количества лапши, которые вешается на уши. Хотелось бы увидеть результаты, да, качество. Конечно, я ознакомилась с теми предложениями. Эти предложения готовились, начиная, когда я была министром. И там есть много полезных вещей, нужных, которые адекватны сегодняшним вызовам. Но мы что предлагаем? Мы говорим, наложите мораторий с 1 апреля, не допустите повышения тарифов. Это задача номер один. Введите с 1 апреля новую систему субсидий. Пусть люди оформят получат все необходимые документы, поймут, то есть рассчитают, какая планируется для них цена, кто получит, где будут недоработки. Потому что любая новая система, она дает сбой. В любом случае. Министр обещает, поэтому, платить, что платишки, платежки с лишь в не до этого времени, то запрацует система. Конечно. В ну, я вам могу абсолютно с уверенностью сказать, но ну, я слишком хорошо знаю, как работает социальная сфера, и это хорошо знают люди. Когда выстроятся тысячные очереди, когда у людей уже будет платежка, им уже надо будет платить, а субсидию ему еще не оформили, то хочешь не хочешь, а тебе придется платить цену за тарифы, Вышу, Выше, чем твоя пенсия, чем твоя зарплата. То есть ты физически не сможешь рассчитаться. Это приведет к одному коллапсу неплатежей в системе. Поэтому мы предлагаем вам абсолютно понятное и адекватное решение. Отложить на месяц, на два, на три. Повышение тарифов, что чтобы за это время отработать систему субсидирования, провести все перерасчеты, посмотреть, какие люди останутся незащищенными, а таких будут сотни тысяч семей, которые не смогут платить, какие нужно внести изменения в эту систему субсидирования, отработать ее алгоритм, потому что нет сегодня инфраструктуры, которая обеспечит. Это миллионы людей пойдут оформлять субсидии. Это тысячные очереди, это колоссальная паника. То есть этого не надо сегодня дополнительно людям давать такой колоссальный стресс. Что вам мешает? Через три месяца сделать, сегодня все отработать и нормально войти в этот режим. Мешает только одно. Это, знаете, не профессионализм и а бахвальство. Вот такое, а мы тут реформы делаем. До этих реформ люди с голоду начинают умирать. Чи пророкуете вы выникнение не платежив? Конечно. Ну, мы же это прекрасно видим, если до этого 98 процентов было уровень оплаты, то сегодня он снижается с каждым днем. Он э, по Мариуполе уже до 65 упал уровень оплаты, и дальше, дальше, дальше. Это паралич систем. То есть это колоссальный вызов всей системы энергетической безопасности Украины. Я говорю, меня вот удивляет та легкость, которая принимаются какие-то популистские решения. Но если раньше популистские решения принимались в чем? Там, детям войны поднять, там, тем поднять, тем льготы дать. Да, и все обвиняли всегда в популизме власть, которая потом не обеспечивала в положенном объеме выплаты. То сегодня популизм пошел в обратном. Это забрать последний кусок хлеба, это снять с людей последние штаны, это отобрать последнюю квартиру, забрать работу и сказать, ну вот, мы-то поработали, потому что вся страна заметила нашу работу. Вот так работать не нужно. Поэтому мы и говорим, что это правительство, которое год, по большому счету, там плюс-минус меняя состав, но управляет страной. И довела сегодня страну до того, что 10 миллионов пенсионеров в стране оказались за чертой бедности по международным стандартам. То есть сделали 10 миллионов человек нищими, конечно, должно уйти в отставку. Но нужно принимать, это не значит, что мы будем ждать отставки и ничего не делать по большому счету, они сами должны написать заявление и идти уже рассказывать, как они Тут поработали. То ваша это все же таки моратория и откласти на певный час? отработать предыдущие. всю систему профессионально, нормально, и после этого смотреть, насколько реально можно поднимать тарифы. Это задача номер один. Вторая задача. Ну, вот смотрите, что творится с ценами. Буханка хлеба за 10 гривен, при пенсии 800-900 гривен, и в лучшем случае там 1200, а такую пенсию вот у нас до полутора тысяч гривен, до полутора, это не полторы тысячи, а до полутора, получает 11 миллионов пенсионеров в Украине. Чем моя держава втручается в ценовую политику? Мая. Сегодня держава обязана, она да не только метро, она обязана, социальная группа товаров, крупы, масло, молоко, хлеб, уголь, сахар это то что сегодня дать нужно людям по доступной цене чтобы у человека была возможность хотя бы хоть ну, необходимым набором себя накормить а что сегодня происходит у нас рыночные отношения ну, так рыночные отношения не за счет же голодной бабушки должны в стране строиться поэтому мы внесли законопроект мы предложили им это еще в октябре месяце сегодня еще раз говорим. Ну, есть и всегда была социальная группа товаров по которой четко регламентируется надбавка, что больше 15% вы не имеете права остановить мародерство цен сегодня нужно. Что получилось? Был рывок курса к 40, все пересчитали сегодня, потому что бояться не сегодня, а завтра может повториться. И людям сегодня дают завышенную, колоссально завышенную цену. Вважаєте, що реально вона нижче? Коні, государство об'язано сьогодні цю ситуацію урегулювати. Наталю, хочеться звернути вашу увагу ще на декілька проблем. Їх дійсно багато. А, ви згадали перше квітня. Усіх цей день асоціюється саме з містом Одеса, зокрема, з огляду на трагічні події минулого року і з огляду на події і на Майдані. Опозиційний блок вимагає створення тимчасової слідчої комісії. На вашу думку, для чого вона потрібна, чи не підмінятиме вона роботу зокрема, нового генпрокурора, якого ви також підтримували? Ми дуже сподіваємося на те, що в ближайшее время Генеральна прокуратура дасть відповіді на ці вопроси. І, звісно, не непонятно, чому год при бувшому Генеральному прокурорі бывших, я бы так сказала, потому что был не один, нет никаких подвижек по этим вопросам. И для того, чтобы ни у кого не возникало сомнения, что расследование идет прозрачно, что оно действительно идет, мы требуем, чтобы была следственная комиссия в парламенте, чтобы и общественность, и люди, и парламентарии сегодня знали ход расследования, и что все-таки страна узнает виновных страшной трагедии. Як на Майдані, так і в Одесі, і за год, звісно, це нужно сьогодні з'ясо. Ця комісія в першу чергу потрібна для того, щоб контролювати і показувати хід виконати з яким якими бачите підсумку роботи цієї комісії, чи мають бути е, покарані конкретні якихось якісь особистості? Это, конечно, вопрос уже більше генеральному прокурору. но, звісно, люди должны знати, хто стояв за Одесою, по чому така ситуація пройшла. Что тогда произошло на Майдане, потому что, ну, безусловно, каждый человек будет себя чувствовать спокойно и защищенно в своей стране, когда он будет знать, что те, кто совершили преступление, они за это преступление ответили. Опозиційний блок також а, вимагає скасування закону, що стос... що був прийнятий нещодавно Верховною Радою, стосується інформаційної політики. Зокрема, які претензії опозиційного блоку? Зокрема, ми чули, що багато претензій до регламенту, до порушень процедури, до суті закону. Є претензії? Знаєте, у нас. нарушение регламента, к сожалению, стало уже такой традицией нового созыва парламента. И ясно, что есть закон, и выполнять законы, их нужно начинать с самого законодательного органа. Потому что, когда требуют от людей выполнения законов, то нужно дать пример, как это. А когда мы каждый день, каждый час работы парламента видим нарушение законов в элементарном, в процедуре принятия законодательных актов, то понятно, что таким примером да, страну и людей ты не замотивируешь выполнять закон. Поэтому сегодня в парламенте пересматривался этот закон, мы внесли свои предложения, которые, к сожалению, были также не поддержаны. Но я бы хотела все-таки вернуться вот к социальным вопросам, которые сегодня есть. Смотрите, Украина получила кредит МВФ. Мы все его ждали, то есть как надежду на стабилизацию ситуации в стране. И мы очень хотим понять что каждая там, гривна, каждый доллар, который придет в Украину по кредиту МВФ, будет эффективно использован. Потому что, по большому счету, под этот кредит заложили будущее наше, наших детей, внуков, правнуков. И эффективность его использования и будет результатом для восстановления экономики Украины. И мы настаиваем на том, чтобы в первую очередь этот кредит пошел на поддержку малого среднего бизнеса, на поддержку сельского хозяйства, для того, чтобы наши аграрии получили возможность сегодня посеяться, внести удобрения, чтобы наш малый и средний бизнес получил кредиты не по 30% там и выше годовых, то есть которые ну, нереально. То есть с теми ценой денег, которые сегодня есть в нашей стране, можно заниматься только двумя видами бизнеса. Это либо проституция, либо торговля наркотиками. А достаточно их коштей, которые, из частности, выделены Кабинету министров? пенсии потребы? Если их эффективно использовать, то более 2 миллиардов гривен, долларов, то конечно, конечно достаточно для того, чтобы простимулировать малый и средний бизнес, чтобы защитить сельское хозяйство и мы настаиваем на том, чтобы были пересмотрены социальные стандарты. Но не может человек жить на 30 долларов пенсии, потому что это народные инвестиции. Вы вкладываете сегодня в повышение социальных стандартов, даете людям то, что они заработали, и люди эти денежки несут в магазин. Они купят тот же хлеб, то же молоко, то же масло. И за счет этого заработает наша агрария. То есть экономика начинает работать. Это задача, которая, это вызов, который нужно сегодня решить. Поэтому мы также дали все эти предложения. И, конечно, следующий вызов глобальный для нас, для всех. И здесь нужно подключать все международные организации. Это проблема переселенцев. Она есть. У нас больше миллиона людей сегодня потеряли крышу над головой, потеряли работу, потеряли все, что они заработали и имели за всю свою жизнь. За отсутствие коштей, каким чином вырешивать их проблемы? Первое. Вот сегодня порой даже стоит вопрос уже не в деньгах, а в отношении. На прошлой неделе правительство принимает постановление, постановление, которым приравнивает права переселенцев правам бывших заключенных. Вот как заключенный, когда вышел на свободу, должен ходить, там каждые 10 дней отмечаться, регистрировать, где ты проживаешь, получать там в миграционной службе отметку. Также сегодня требует это от переселенцев. Ну, знаете, это вот какое-то издевательство над людьми. То же самое, ввели эти пропуска. Теперь все говорят, да, это было ну, не совсем э, своевременное решение. Нужно сначала инфраструктуру подготовить. Так вы сначала ее подготовьте, а потом вводите эти пропуска. Сегодня сотни тысяч людей стоят в очередях, бегут в Россию, потому что не могут попасть к себе домой, на родину, в свою страну. Да разве можно такое принимать? То же самое касается социальными выплатами. Заблокировали. Парламентское собрание Рада Европы говорит, вы обязаны разблокировать. Все международные организации говорят, вы обязаны разблокировать социальные выплаты, пенсии, зарплаты людям, которые оказались там сегодня на неконтролируемой территории. Как это технически сделать? Мы готовы подключиться к этому процессу. Но вы не имеете права механически ограничивать людей сегодня в их правах и в их ими заработанными деньгах. Поэтому вот три решения, которые мы требуем, это разобраться с пропусками, навести там порядок, это ни в коем случае не вводить постановление правительства по переселенцам, которое приравнивает их к правам заключенных, и ни в коем случае сегодня не продолжать мораторий по невыплате социальных денег. И Главное – это принять государственную программу. Это государственная программа, которая могла бы сконцентрировать международный ресурс, благотворительный ресурс, которая была бы дорожной картой того, как – это колоссальная проблема для всей страны – как, кто и когда, за что ответственны, что должен сделать, чтобы эту ситуацию регулировать. Мы готовы дать и проект этой программы, и готовы принять участие. То есть мы должны решить одно: у нас есть колоссальный шанс. И есть колоссальные возможности исправить эту ситуацию. Но нам нужно сегодня сделать вот правительство национального единства, которое будет не по месту проживания сегодня относиться к людям, а по статусу человека. Он гражданин Украины, и мы обязаны его защитить, помочь и не дать сегодня умереть с голоду. Тогда это будет результат. Я вам дякую за эту разговаривание. Будем надеяться, что эти шансы будут использованы. Глядачам нагадую, що гостею студії була народний депутат України, экс міністр соціальної політики Наталія Королевська. Залишайтеся на парламентському і далі.